Доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня мы будем смотреть, что ему стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, что его побеспокоит и что его успокоит. На этом канале, как всегда, все о нем. Загадайте задуманного вами человека. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, мы сделаем вашу сигнификацию. А я благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку на канал. Особенно благодарю за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми в других социальных сетях. Присылаете донаты и пишите интересные комментарии. Всегда интересно почитать ваше мнение о раскладе. Итак, кто же вы человек, который смотрит? Вы человек, который к кому-то привязан. То есть у вас осталась зависимость от какого-то человека, места или времени. Вы очень долго хотите получить результат, встречу с кем-то или получить какие-то заработанные деньги, но пока что вам это не удается. Вы человек, который защищает свою территорию и находится на страже, так сказать. Вы конкурентоспособны, но у вас очень много завистников. Возможно, у вас началась новая жизнь. Это может быть переезд, это может быть смена работы, то есть какую-то работу вы оставили, а ищете новую работу, например, или ищете нового поклонника, нового друга, нового возлюбленного. Ваш род, ваша семья древний и могущественный, и у вас в роду привыкли относиться друг к другу уважительно, с пониманием, помогать друг другу. Так было. Вы об этом знаете. И вы находитесь, если даже и в одиночестве, то достаточно в комфортном состоянии. То есть все необходимые потребности вы себе можете закрыть. Вы занимаетесь каким-то ручным трудом и поднимаетесь на новый уровень развития. Возможно, меняется ваше окружение. Также карты говорят, что какая-то тяжелая ситуация в вашей жизни, она завершается. Возможно, в вашей жизни присутствовал король мечей. Если вы мужчина, то это вы. Если вы женщина, то у вас был знакомый, возможно, воздушной стихии. Этот мужчина повлиял на вашу жизнь. То есть человек очень умный, человек, скорее всего, одинокий. По этой карте даже проходит вдовец. Это может быть и ваш отец, и старший брат, дядя. То есть человек может быть из вашей семьи, так и чужой человек. Это может быть военный, юрист, человек, который работает с металлами. Также это может быть человек, который перевозит грузы на расстояние, врач, полицейский. И этот человек пытался использовать вас. То есть у вас был еще один человек, бывший ваш любимый человек, червовый, король. Вот. И эти мужчины как-то проявлялись по отношению к вам, хотели вам показать, помочь в исполнении каких-то ваших желаний. Вот. Также карты говорят, что вы человек очень сильный духом. И вот эта женская сила привлекала этих двух мужчин. Если вы мужчина, то карты говорят, что вы мужчина очень сильный духом. У вас есть родовой вот защитник медведь, вы видите его, да, изображен. И эта сила передалась вам по роду. Вот. Но мужчина вы или женщина, вы разочарованы в любви.
И у вас наступил такой период застоя. То есть в любви ничего нового нет, ничего не движется. Даже если и есть отношения, то они не рабочие. Также в деньгах то же самое. Получился застой. Вам как-то надо экономить эти средства, ограничивать себя, беречь бережно. Даже если вы и получили какую-то выплату или часть наследства, то вам нужно бережно расходовать. Точно так же нужно относиться к здоровью. Также прослеживается ситуация влияния на вас третьей силы. То есть действительно кто-то из этих двух мужчин или кто-то другой, может быть, влиял на вас. Возможно, влиял треугольник, потому что вот выпадает карта любовники. То есть, возможно, вы были с кем-то в любовной связи из этих мужчин. А этот мужчина... кто-то из них был в любовной связи еще с кем-то. То есть, возможно, у кого-то была жена. И вот эта ситуация, когда вас не выбирали, и вы оставались в одиночестве. То есть это все влияние родовой программы и влияние каких-то третьих сил. Вы человек, который любит изучать, получать новые знания. И возле вас могут находиться молодые люди, для которых вы являетесь учителем. Возможно, вы работали учителем, а возможно, сейчас передаете знания. Также карта говорит, что вы человек, который соблюдает законы и правила, уважает, так сказать. Еще один мужчина мог быть в вашей жизни, или даже два, если рассмотреть обои эти карты. То есть мужчина вы или женщина, вы также можете общаться с мужчинами. Мужчина может также общаться с мужчинами, как и женщина. То есть это друг может быть, трефовый король, это может быть просто друг. Для женщины может быть любовник. Ну, а мужчины сами знаете, кем вам является этот человек. Также, может быть, у вас был наставник. Вы потеряли какую-то собственность, что-то разрушилось в вашей жизни. Возможно, влияние погоды. Также в вашей жизни присутствовала женщина-императрица. Если вы мужчина, то это может быть ваша мама или женщина постарше, ваша сестра. Если вы женщина, то также может быть ваша мама, сестра или это вы сами. Выступаете в энергии императрицы, то есть человека изобильного, стабильного, человека, который многое может себе позволить, даже беременность, если вы в молодом возрасте или в детородном, скажем так. Человек, который занимается саморазвитием и творчеством. Еще один человек мечтает с вами выяснить отношения. Ну, поругаться хочет, скажем так. И потому что этого человека к вам тянет. Но этот человек моложе вас. Вот, возможно, вы переехали, сменили место жительства и находитесь сейчас далеко от того места, где вы родились. Но исполняются ваши мечты, и вы получаете славу и известность. И быстро в вашей жизни все меняется, появляются новости, и появляются молодые люди, вот, которые к вам относятся с любовью. Также, возможно, в вашей жизни может появиться и появился уже и император, то есть человек, который вам составляет пару. И этот человек с серьезными намерениями. Вот, есть возможность обретения настоящих чувств с этим человеком. Как говорится, вы заслужили это по страшному суду. То есть возможность обрести у вас есть, но вы этого человека и очень боитесь. Поэтому, чтобы не упустить возможность эту из-за страхов, семейной кармы и переживаний, вам нужно принять решение. Вам нужно принять решение, вот, подумать хорошо, прояснить ситуацию с этим человеком. Вот. Возможно, в вашей жизни присутствуют родственники, место, где вы очутились, очень хорошее, шикарное,
Здесь очень приятные люди окружают вас. Возможно, вы приобрели недвижимость в небольшом населенном пункте, а возможно, кто-то поехал на отдых, кто-то снимает жилье. Прослеживается ситуация праздника, который был в вашей жизни недавно. Вот, возможно, у вас были даже вредные привычки, то есть вы позволили себе больше, чем когда-либо. Ну, карты говорят, что это по справедливости. Иногда нужно и отдыхать. И дальше выпадает карта тайной жрицы, то есть тайная жрица скрывает, дальше закрывает наш расклад. Возможно, у вас находится вот такая энергия тайной жрицы, то есть присутствуют какие-то семейные знания, которые вы получаете по праву рождения на земле в этом роду. Вот такая была ваша сигнификация. Если ситуация, о которой я вам рассказала, отзывается вам, значит, этот расклад для вас. И сегодня мы смотрим на мужчину. Смотрим, что ему стучит, гремит. Дверь открывает, на порог ступает. Что его побеспокоит и что его успокоит. Итак, что ему стучит, гремит. Дверь открывает. На порог ступает. Что его побеспокоит? Что его успокоит? Ну, возьмем совет еще. Смотрим. Ну, человек будет встречаться с двумя особами, как минимум. То есть ему стучит, скорее всего, его сын. Человек находится в юношеских энергиях, человек, который его любит. То есть вот такой добрый родственник стучится к нему с любовью, с подарочком, с каким-то гостинцем. Также к нему стучится человек постарше, это может быть его начальник. Вот, отец, старый друг. Вот он стучится к этому человеку. И к этому человеку стучится ситуация, когда он будет в розовых очках. То есть он будет настолько рад видеть этих людей, настолько будет ему приятно. Ситуация очень добрая и хорошая. То есть эти два человека будут относиться к загаданному мужчине по-хорошему. Просто загаданный мужчина будет пребывать как бы в немножко измененном состоянии. Возможно, он употребляет какие-то напитки или вещества, которые влияют на его сознание. И все это будет у него как во сне. Может быть, это ему приснятся вот эти люди. То есть он много будет спать, и ему приснятся вот эти люди, потому что состояние у человека, немножко измененное. Что ему гремит? А гремит человеку потеря собственности или какое-то стихийное бедствие. Вы видите удар молнии. Возможно, у человека температура или нарушение работы опорно-двигательного аппарата. Возможно, был удар по голове. Человек может потерять опору под ногами, потерять свою собственность, то есть с крышей что-то случилось. Из-за этого человек может попасть в зависимое состояние, то есть он может лежать, он может быть привязан к какому-то месту. И какое-то время лежать, эта ситуация дана человеку для того, чтобы он подумал, куда ему двигаться дальше. Также человеку выпадает женщина, может быть очень хороший профессионал, женщина, которая будет находиться рядом, женщина-интуитка, женщина, которая будет помогать этому человеку. Женщина обладает хорошим запасом энергии, и, скорее всего, она по гороскопу стрелец, скорее всего.
Женщина это сама выбирает, но где ей находиться и с кем ей находиться, вот она может выбрать находиться рядом с этим человеком и помогать ему, потому что вы видели, что он почему-то, ну, будет лежать на диване, как говорится, или на кроватке. Ситуация не очень приятная, которую он пережил. А дверь открывает ему любовь. Хотя этот человек и разочарован в любви. Он разочарован в любви. И человек, возможно, выпивал. Возможно, человек любил себя, наполнял радостью себя в одиночестве. То есть радовал себя как мог. Да ему и в одиночестве он привык уже, ему и так хорошо. Но дверь ему открывает вот целый туз кубков, то есть настоящая любовь. Человек может принять этот божественный дар и наполниться новыми чувствами, потому что женщина, вот вы видите, есть, и у них могут возникнуть новые чувства. На порог ступает. Что же этому человеку на порог ступает? Ух ты. Но он будет в изобилии и достатке. В одиночестве он будет наполняться силами. То есть он окрепнет. И ему захочется отпраздновать в каком-то коллективе, отпраздновать это событие, то, что он все-таки окреп. Вот, встретиться с родственниками, со знакомыми. Но здесь вот четвертая карта появилась почему-то, которая предупреждает об обмане и о том, что он будет знать не всю правду. То есть там, где он окажется в коллективе, вот, ему не расскажут всей правды. Возможен обман или измена даже. Ну, вам виднее. Что же этого человека побеспокоит? Но этому человеку захочется двигаться. Ему надоест на одном месте находиться. У него накопятся силы. И он захочет где-то из этого места переместиться. То есть ситуация повторится. Возможно, человеку захочется даже какого-то сексуального приключения. И он считает, что его побеспокоит. Вот. Видите, его побеспокоит. Желание возникнет у него. Вот. Посмотрим дальше. Что же его успокоит? А успокоит его работа. То есть желание как возникнет, так оно и потихонечку будет ослабевать. Успокоит его работа, успокоит его замужняя женщина какая-то. Жена, возможно, если она у него есть. И сын, вот молодой сын. И работа. То есть то, чем он раньше дорожил, то его и успокоит. То есть он вспомнит, что ему нужно зарабатывать деньги для жены, для ребенка и заниматься делом. Скорее всего, человек займется делом. Выздоровеет и будет заниматься делом. И совет. Ой, совет вообще замечательный. Ему новости о любви, о каких-то парных контактах издалека, об исполнении его мечты. То есть, ну вот любовь ему идет, и вот она ему пара. И бумаги даже могут быть по этому поводу. Вот, и новости, и исполнение его мечты. То есть, шикарное завершение расклада. Ну, пусть так и будет. Благодарю вас за внимание. Благодарю вас за лайки, за подписку на канал, за донаты, за то, что вы делитесь моими видео со своими знакомыми. Нажимайте на колокольчик и будете получать извещения о выходе в свет новых видео на моем канале.
А я говорю вам до свидания, до новых встреч.